Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кабы не было зимы, а все время лето, мы бы не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке бы не замерз, кабы, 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 лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы в городах веселых, и никогда б не знали вы этих дней веселых. Доброе лицо, улыбчивое. Молодец.
Зачем ей нужно было то, что хотела, чтобы я была не хуже других? Тем более, что дома все будет, так сказать, в сфере вашей профессии. Ром, отойди. Ром. Не, Рома, не... Стой здесь. Держи руку. Держи палку.
8, 10. То есть 3 дополнительные функции. Правильно? Вот здесь снимай. Ну дальше. Ниже смотрите, вот ниже, смотрите ниже. Какой еще красивый. Большой такой. Он высокий, но маленький. Ну, давно это хорошо. Все-таки заложить решил? Или выровнять так? Ага. Я вам себя воду. Остался. Такая пимпа компрометирующая. Кровать. Веселый огород, без каждой овощи
Садись. Ой. Будешь брать? Нет, нет, моя вода. Не вода. Ага. Скамеечку погрейся. Привет. Здорово. Здорово. Надо прическу было правда сделать. Компания, тут компания. Неудобно было, сначала не надо было раскладывать. Вот. А тогда? Тогда его получится уже не сложно. И не надо раскладывать. Пусть будет кровать двухспальная, это же спальня. Ну как? Я тебя угадаю, на боль пошла. Тихо. Всё. Над Москвой, над страной, над Россией. Белые птицы, города, есть в них радость и беда. Судьбы людские строятся вновь. Слушай, только жалко. Обновленные планшеты, отличные карты. Да, двери 30 сантиметров. У меня 5, 10, 15. Вот, первая посадка. Давай я придержу. Так, первый урожай уже сняли, да? И... О! Сам вы. Ну ладно. Когда вот я боюсь... Ого. Заводишь
Прямо на себе, да? Прошутто.